Вот заебатый костер нахуй. Такой вот сделали, блядь. Вообще. Да. Вообще. Нормально так. Да заебатый чё? Зато вот такой вот. Пиздец, как тепло. Подойди нахуй на миллиметр, тебе сразу нахуй в лоб будет отдавать. Я отвечаю. Саня отвечает. Только это звук, если что, убери потом. Пиздец. Чтобы... О, поделишься? Да. Вообще классно так. Да. Пиздец, мы вот где-то в полметра от костра стоим, греемся, нам заебато. Вообще круто. Интересно, что станет хуёвым писателем? Хуя ты целый тон туда кинул. Смотри, что, смотри! Видишь? Хера там. Вот давай сюда. Нихера себе! Видишь, какой синий огонь? Хуя синий. Что, если туда снега кинуть? Не, он тушиться будет. Уверен? Не надо тушить огонь. Заебатый такой, раз в жизни только. Да ебать хули снег этот, он нахуй сразу за Слушай, а пойдем секунду. еще выйдем?